С завидной частотой на территорию исправительных учреждений поступают запрещенные посылки. Правда, не доходят до своих адресатов. Обыски и постоянные патрулирования территории регулярно приносят свои плоды. Возле Ореховской колонии сотрудники учреждения задержали троих молодых парней. У одного из них обнаружили сверток с метадоном. Парень собирался перебросить его через забор. На территорию Каменской колонии неизвестные забросили четыре мобильных телефона. Упаковку с ними нашли во время обхода территории. Спустя несколько дней в том же учреждении около 9 вечера у маскировочной ограды были задержаны двое парней, которые пытались перебросить на территорию колонии два свертка с веществом серо-зеленого цвета растительного происхождения и одну упаковку с белым кристаллическим. Веществом. В Беленьковской исправительной колонии в посылке осужденному правоохранители обнаружили 4 мобильных, 2 зарядки, 2 батареи, 200 гривен и 2 колоды карт. В Запорожском СИЗО в продуктовой передаче осужденному в пачке сигарет был найден сверток из фольги. В нем находилось вещество белого цвета, напоминающее наркотик.